Вильнюс – это пронизанное солнцем состояние души. Так сказал выдающийся мастер художественной фотографии Ян Булгаков. В первой серии фильма мы оставили Алексея и Гедеминоса за неспешной беседой в красивейших осенних пейзажах столичной набережной. И говорили они о размерах здешних лососей. Ну вот я знаю, что в Литве поймали какого-то огромного лосося, там 25, 26 или сколько, 28 килограмм. Это, конечно, слышал, просто про него писали в газетах, Да. говорили, что сначала 28,5, взвесили на других весах 26,5, но официально в магазине, как взвешивали его там, что было 26,5 килограмм. В принципе, это тоже не чудо, просто не все они доходят, не все их показывают. Слышали, что и за 30 килограмм попадалось. Ихтиологи отлавливали тоже там 35 или 32 килограмма. Это они когда отлавливают для нереста. Для нереста, для воспроизводства. Говорят, что видели таких, что еще крупнее были, что они просто не смогли с ними справиться. Так, в принципе, крупных, есть довольно крупных особей. Напомним, что Гедеминос – наш гид и руководитель рыболовной ассоциации «Тугас», а также директор рыболовного магазина «Триторус» успел продемонстрировать Алексею Саглаеву необычный вид городской рыбалки, поймав пару прекрасных рыб. Но это было вчера, а сегодня… Сегодня мы решили немного попутешествовать. По времени, по сезону семга уже должна подниматься на нерест в небольшие притоки. Так что сегодня мы попробуем ее найти, с ней встретиться, посмотрим, что из этого получится. Мы уже знаем, что теплая погода, которая так восхитила нас в октябре в Вильнюсе, не способствует лососевой рыбалке. Но Гедеминос сказал, что все-таки даты уже поздние. Рыбе уже некогда ждать, и она уходит в протоки. Мы решили не ждать, пока кто-то нам скажет, что вот семга пришла, а едем сами проверить. Что из этого выйдет, посмотрим. Надо сказать, природа вокруг Вильнюса очень красива. Да, собственно, и в самом городе прекрасные парки, куда мы еще вернемся. В энциклопедиях мы прочитали сухие строки о том, что географический рельеф Литвы сформирован 11 тысяч лет назад движением скандинавского ледника. Остатки очень древних ледниковых мореных валов встречаются по равнине с холмами, которая поднимается с запада на восток. Лесные массивы, умиротворяющие природный ландшафт. Почти 64 тысячи километров рек и ручьев. Общая площадь озер почти 900 квадратных километров. Литва – это естественная природа, которая всегда рядом с вами. Сменили место. Еще не выходя из машины, увидели, что на берегу уже лежит свежая рыба. Никогда бы не подумал, что в такую речку заходят такие здоровенные рыбины. В этой ямке рыба зашла, и она стоит. И тем более сказали, что еще сход был. И здесь выше нас находится приток, но там уже ловить нельзя, потому что ниже 100 метров от притока нельзя ловить, чтобы рыба имела стоянки отдыха. А ниже 300 метров перекат. Вот получается такая довольно большая ямка в этой речке с изгибом, куда заходит лосось и останавливается для отдыха и ждет хорошей воды, чтобы заходить в приток на нерест. Вообще лососевая рыбалка в Литве чем-то схожа с охотой. Мы активно перемещаемся, выслеживаем рыбу, ездим на перспективные места и там уже, конечно, на перспективных местах, скажем так, работаем по рыбе. У меня за спиной тоже такие же рыболовы, как и мы, тоже приехали на перспективную, по их мнению, точку, и так вот образовалась концентрация. Всего на этой точке поймали одну рыбу, и одна сошла. Будем продолжать, что-то где-то искать, возможно, здесь задержимся, возможно, поедем дальше. Местные рыболовы все, как на подбор, естествоведы. Они отлично знают повадки лососей на разных стадиях взросления. В зависимости от погоды и сезона, буквально по дням. С такими гидами лососевая рыбалка превращается в интереснейшую экспедицию, даром что расстояния не так уж велики. Зато начинаешь понимать ту эстетику, о которой говорил Гедеминос. Когда ты можешь идти просто видеть под берегом, когда стоит рыба на 20 килограмм, и рядом там рыбы 5, 6, 7 килограмм и не рестятся, они просто начинают драки, как петухи посередине речки.
так в этом удовольствие мы получаем такое же, как и от самой рыбалки. Так что, в принципе, у нас много людей, что даже не ловят лосося, но приходят посмотреть. А здесь Гедеминос показал нам то, что называют перспективными местами. Перемещаемся по речке, пробуем найти, где остановилась рыба, как бы саму рыбу нашли, где уже словили. Переехали дальше искать, где меньше людей, и просто вот перед перекатом нашли классичное место, где просто время уже поджимают, они начинают уже рыть гнезда. Вот обычный пример в одном, другом, где они уже носом уже парита грабь, и где уже начинают делать гнезда. Хотя бы сама вода уже затеплая, но они уже начинают готовиться, искать места, подходящие для нереста. И лосось, он не нерестится лишь бы где, и на лишь бы какой грави. Гравь должна быть размера, чтобы икринки получали достаточно кислорода с водой, и чтобы икринки, когда вылупятся, рыбки маленькие, мелочь могла бы выйти из этой грави, вылезти сама. Так, в принципе, лососи всегда вот ищут, даже где они уже чувствуют, знают, что проверяют многие места, чувствуют, где в илу есть хорошая гравь, они роют даже в илу, откапывают, выкапывают все до самой грави для нужного им размера, и уже ждут холодной воды, когда уже в это место возвращаются нереститься. Гедеминос рассказывал о рыбах, а мы не переставали наблюдать за рыболовами. Только посмотрите, сколько болельщиков сопровождает счастливца, вываживающего своего лосося. Это обычная история. Как уже говорил Гедеминос, процесс наблюдения, удовольствие от сопереживания – это существенная доля местной лососевой рыбалки. Ну а вы разве упустили бы такую возможность? Гедеминос говорит, так порой ведешь рыбу несколько километров, потому что лосось просто не дает шанса подтянуть себя к берегу. Пока оставим счастливца и послушаем очередные истории о балтийском лососе. Есть, как называют, бывалые лососи, которые вот приходят на яму или на какую-то стоянку, и они там уже давно стоят. Могут неделю стоять, могут 2 недели. Ты эту рыбу всегда видишь в этом же том же месте, но словить ее трудно. Это что-то должно поменяться. Или вода, или мороз, или придет другая стайка, и, конечно, ты не знаешь, которая рыба клюнет. Но, например, она тоже исчезает или уходит с этой стаи, или ее просто вылавливают. Она становится более агрессивной, когда приходят другие особи. И вот эти особи, которые уже давно в речке стоят, выглядят так, что они очень хорошо знают рельеф дна и все препятствия. Если садится вот эта старая рыба, она, если где-то ниже камень или выше камень есть, или какое-то препятствие, она обязательно сразу после поклевки рвется в это препятствие. Были такие случаи, что, например, в воде корч под ногами. Рыба берет с другого берега. Она с такой скоростью и летит в этот корч, что ты еле успеваешь сматывать катушку и не понимаешь, что делать. Окажется, что рыба сошла. Она быстро подскакивает под ноги, заматывает за этот корч и сразу вниз по течению, конечно, рвет лес. И как это объяснить? Откуда они настолько хорошо могут знать рельеф дна и все препятствия? Это можно только предполагать, что это вот именно эти старики, которые стоят и уже все эти места хорошо знают. Вот, кстати, удачный момент коснуться еще одной важной части оснащения – лески. В свое время было много споров в обычном спиннинге. Как у вас решился этот спор? Все-таки леска монофильная или шнур? Что вы используете больше всего и в каких условиях? Этот спор как бы не закончился, он никогда, наверное, не закончится. Есть кто любит ловить на монолеску и ловит, есть кто любит уже много ловит только на флуорокарбон. Просто он чувствительный, довольно хорошо выкидывается из-за своей лески веса, и он работает чувствительней. Так, например, тоже Grand Max GFC прекрасно подходит, просто что много метража можно замотать сколько хочешь, там он идет по 30 метров, что можно размотку сделать сколько хочешь. Другие ловят просто на монофил, так, например, сарказма. Прекрасная леска, практически проблем никогда с ней нету. Конечно, перевязывать надо в день 2-3 раза, это любую леску. Что вы хотите, должны перевязывать, но эта леска вытерпливает все. Также ловим на плетеные лески. Так, плетеные лески тоже, вот восьмерка, она, конечно, больше изнашивается в речке.
Четверка, она намного устойчивее из 4 волокон. Только что 8 все равно кидается лучше. И ты вот этому самому даже трудно перешагнуть этот шаг. Просто дальше кидаешь и все равно возвращаешься к 8. Плетенкам обязательно надо использовать поводки флуорокарбоновые, можно и мононити, но большинство мы используем флуорокарбоновые поводки. Поводки для плетеной лески используем 0,33 мм, 0,37 мм и даже есть кто использует даже 0,4 мм толщины. Монолески тоже. Монолески, кто ловит уже флуорокарбоном, тоже используют, ловят от 0,26 мм, 0,28 или кто металлом уже ловит, они уже ловят 0,3 мм толщиной. Но к ним уже сейчас начали тоже вязать поводки флуорокарбоновые. Очень часто начали рыбы рвать эту леску, например, 2,6, 2,8, и она рвет не только своей силой, а просто они уходят против течения, становятся и дают быстрый рывок. Если у тебя рыба далеко, натяжение лески получается петля. Во время этого рывка, особенно если трава еще садится на леску, она ее рвет. Просто не успевает ни спиннинг сработать, ни катушка не успевает сработать. Так потому уже начали ложить флуорокарбоновые поводки потолще. Тем более, чтобы она еще режет и своими зубами тоже. Просто ей напряжение она получает. Кстати, о напряжении. Мы чувствовали, как оно нарастало. И источником этого напряжения был Алексей. Пронаблюдав лососевый стритфишинг воочию и по многим фото и видео, которые показывали друзья и коллеги Гедеминоса, Алексей, можно сказать, бурлил. Рыбак явно брал верх над репортером, и нам ничего не оставалось, как отпустить его, снабдив для верности камерой GoPro и указав направление. Леш, сейчас смотри, здесь уже как бы бетон кончается и начинается зона парка. И там довольно топкие места. Там, в принципе, надо уже и в воду заходить, и есть миски такие, где надо зайти покидать. Так ты вот по этому парку можешь спуститься. Это займет тебе час-полтора, если нормально облавливать места. Спустишься, и будет пешеходный мост. Через этот мост пройдешь на другую сторону и прямо вернешься опять под магазин к этим мостам. Хорошо. Пожелайте мне удачи. Здесь, конечно, уже намного удобнее ловить в вейдерах. Потому что и рыбу взять, и спуститься. Есть такие места, где надо зайти в воду, где ближе к рыбе, чтобы мог лучше проводку сделать по краю русла. И здесь еще удобно, например, вечером вываживать трубу, что нету ни буев, ни мостов, где, в принципе, в городе не мешаются. Потому что лосось большинством, если крупный клюет, он, в принципе, делает все наоборот. Если ты его тянешь против течения, на себя тянешь, он обязательно развернется и пойдет с течением вниз. Так там между мостов шансов их вытащить больших очень мало. Он обязательно пойдет или в буй, или посередине арк по мосту. Чтобы, например, лосось остановить в такой момент, как я говорил, он все делает наоборот. Надо забежать впереди его и начинать его тянуть вниз по течению. Он тогда обязательно развернется против течения. Развернется и будет стоять против течения. Даже если он поднимается кверху воды, и если спиннинг вниз опустить, он начнет делать свечу. Если его рвать вверх, он тогда жмется к дну. Так вот так что сегодня вечером посидим здесь и подождем, что будет. Как видите, здесь и людей больше, просто легче справиться с рыбой в этом месте. С рыбой пришлось справляться не нам с соседями, а Алексею. Причем в одиночку. Как хорошо, что у него с собой была камера. Я это сделал. Я это сделал, я его поймал. К сожалению, и весы отказали, но хорошо был, хоть документальное свидетельство есть. Мужик мимо проходил, причем на его глазах я вываживал, все зрелище достаточно. Он меня сфотографировал на фотоаппарат, самка, вот, килограмм, наверное, я не знаю, наверное, от 6 до 8, где-то так. Скорее всего, где-то около 7, крупная, упитанная. Она у меня потом чуть не убежала, линейку я забыл. В общем, все как водится не так, но, тем не менее, рыбу поймал. Все.
И где попалось, наверное, там, где говорил, недалеко от этих между деревьев, где ямка в этом Да, перекате, да, или да. где-то нашел в Где, другом где месте? ямка, ну, скажем так, я ее нашел методом тыка, то есть колебалкой пролавливал, чувствовал дно и посмотрел, что там, оказывается, недалеко от берега, то есть мелко-мелко, потом такая граница с травками. И вот где-то около этой границы колебалочку на снос, и вот оттуда я ее А, в и принципе, достал под травой, а сам получается. выход видел или просто Нет, так выхода я не облавливал видел, я место? просто чесал. Шел, и именно методом прочесывания удалось. С чем так мы что поздравляем. Всё. что- Отличный финал, скажем так. Спасибо, спасибо. Спасибо тебе, спасибо Вильнюсу, спасибо Нерису. Мы выражаем огромную благодарность тому доброму человеку, который помог Алексею зафиксировать поимку этой замечательной рыбы. Без посторонней помощи не получилось бы снять такой драгоценный трофей в руках у Алексея. Спасибо тебе, незнакомец. Мы желаем тебе поймать много красивых балтийских лососей. Но нам повезло еще раз. Помните ту группу болельщиков и помощников? Это мы снимали в самый что ни на есть последний день. Ну вот как раз последний час, в принципе, как вообще можно ловить, на последний день. Человеку улыбнулась удача. Чем все кончится, посмотрим. Почему она как бы не прыгает слишком сильно. Все, что она делает, она использует только печень свою силу. Она вообще не летает на следующий берег. Она стоит наискосок, как кораблик, и просто сносится вниз. Мы не сомневаемся, что это будет еще одна история в летописи вильнюсской лососевой рыбалки. Поймать буквально за несколько минут до запрета – это, наверное, все равно, как забить победный гол на последних секундах важного матча. Гдебинос, я заметил, что многие спиннингисты, ловящие здесь, в Вильнюсе, и создающие впечатление бывалых и опытных, почему-то ходят по берегу со стульчиками. Расскажи, пожалуйста, об этом. Это есть два варианта, наверное, спиннингистов. Да, это активные, которые бегают и ищут, и находят рыбу. То есть, как мы с тобой, наверное. Как мы с тобой больше любим, потому что на одном месте я не Да, смогу, да, ни да. ты не сможешь Не сидеть. сидится. А есть, кто выбирает тактику наблюдения, выжидает. Они просто садятся на стульчик в перспективном месте выше переката или где ямка, и просто выжидают, когда там покажется рыба. И, в принципе, результаты похожи. То ли ты бегаешь и с ног сбиваешься, не живой домой возвращается. Он целый день сидит на стульчике, и в окончании бывает, что результат одинаковый. Ну, я видел, у них термос стоит рядом, они не спеша бутерброды, чаек попивают. Да, они просто ждут, пока не ищут, не идут к рыбе, а ждет, пока рыба придет к ним. И такая тактика имеет право на жизнь. вполне, я Имеет, так и понимаю. это, если откровенно, люди отдыхают. Например, если ты бегаешь, и трудно, не все же могут, да, трудно и ходить физически по берегам. Сидят, они себе отдыхают, ну, не словят, но возвращаются домой отдохнувшие. То есть, в принципе, мы сейчас с тобой отдыхаем на берегу, на высоком, смотрим на реку, то есть мы ведем себя как те рыболовы, Как бывалые, как бывалые, только сидим на скамеечке. только до скамеечки, да. Чувство благостного удовлетворения накрыло всю нашу съемочную группу. Не только Алексей, все мы почувствовали себя бывалыми местными рыболовами, которых хотим еще раз поблагодарить за помощь и поддержку. Мы говорили о лососях, мы их видели, мы их ловили и поймали. Это и есть рыбацкое счастье. Но на этом рассказ о рыбалке в Литве не завершен. Впереди еще будут истории о необычных соревнованиях, о сплавах и бобровых реках. Литва – это счастливое место для рыболовной души.